Жар. Которые зимой опиливали кусты, подожгли, они вот загорелись. Блин, что-то уже страшно становится. Да не, Хотя там середина уже выгорела, все. Там с краешку только осталось. Но пламя очень высокое. ну где-то 3 метра, а может даже и Да 4, больше и там. 5, и 6. Высота вон деревьев-то летает. Вот так вот порядок навели. Думали, травка зеленая, не так опасно будет. Не, ну А так не дерево вот немножко обгорело. Мгм. На вон эти подсыхают листики. И прям пыхает, как елка. Он еще ветерок появился. Блин, комары грызут. Вот так вот. А это тут наша трава. Фу. А тут у нас болото. Еще не высохло. Стояла весной вода. Ну, как-то так. Вот. Кошмар.